Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Ще півстоліття тому про свободу самопізнання та самовираження в нашій країні годі було мріяти. Як зараз живеться в сучасному місті харків'янці, що сповідує іслам. Дивимося далі. Бог зліпив людину з глини і залишився у нього невикористаний шматочок. Що ще зліпити тобі, запитав Бог. Зліпи мені щастя, попросила людина. Нічого не відповів Бог і тільки поклав людині в долоню цей шматочок глини. Наша вдача, що ми живемо в 21 столітті. Велике щастя, свобода вибору. Ми самі вирішуємо, як одягатися, харчуватися, з ким одружуватись, таким працювати, яку обирати життєву позицію і навіть стать, якщо є в цьому природна необхідність. Все, щоб залишатися собою, водночас бути в гармонії зі світом і будувати своє щастя. Звичайно, за умови, що наш вибір не створює соціальної загрози. Вибір релігії у свідомому віці теж варіант своїх пошуків щастя однак чи в релігії справа. Главное, чтобы, я же говорю, не мешало это никому. А я думаю, это нормально. У каждого человека своя вера, и каждый человек воспринимает Бога по-своему. И я считаю, что если вера, которая пришла сюда, которая здесь изначально не была развита, то, наверное, с уважением. Нужно относиться с уважением к другим верам. Лояльно отношусь. Каждый человек имеет право на свое вероисповедание, какое он воспринимает. Они, а которые просто вот в душе никуда не ходят. О, Бог единый! Как человек да, оформляет свою житейскую концепцию? Основываясь на своем личном опыте, на каких-то знаниях, которые приходят к нему от родителей, от, из общества, из каких-то источников информации. Чем шире круг общения у человека, чем больше у него информации, тем он более э, ну, открыт э, к миру, более толерантен к различным верованиям, вообще к разнице между людьми. И, соответственно, тогда у него больше выбора для себя, что больше соответствует его внутреннему устройству. Чем шире круг общения человека, тем больше у него возможностей выбора, как ему жить, какие вероисповедания, какие мировоззрения принимать для себя какая жизнь, какой стиль жизни его устраивает, какие друзья им и какие любимые ему нужны. Если круг общения и круг жизни ограничен узкими рамками быта, то, как правило, человек создает образы, а не реальное представление о жизни. И контактируя с этими образами, ну, каких-то живет в своих вымышленных рамках. Людмила – политолог-ориенталист, экономист-перекладач, выкладач кафедры политологии и философского факультета Национального университета. У меня папа католик, а мама с источными кровями. И, конечно же, крещение – это своеобразная традиция. Но крещение оно не отменяет и не дополняет, и не является чем-то, каким-то препятствием, для того, чтобы человек искал свой духовный путь. Все люди рождаются с верой. Единственное, что человек в процессе жизни ищет свою веру, свою Душу. ты дела, я всегда искала духовность и следуя традициям моей семьи, я нашла для себя оптимальные рамки. Все мои духовные запросы удовлетворила религия ислам. Несмотря на то, что многие считают, что ислам – это одна из самых молодых мировых религий, если копнуть немножко вглубь веков, то ислам – это одна из древнейших религий, поскольку она черпает свои корни от начала создания мира. Как сказано в Коране, Господь создал людей разными, создал народами и племенами, но дал всем душу и дал всем стремление узнавать друг друга, Харьков это огромнейший мегаполис. Здесь много разных культур, много разных традиций. И эти все традиции созда создают наше неповторимое многообразие. У нас издревле уживались в мире и согласии представители многих религий. На нашей кафедре политологии проходили стажировку граждане разных стран мира. Срудятся на благо харьковчан, Харькова и наших многочисленных студентов, аспирантов и профессоров ряд исследователей, ученых и сподвижников, которые стремятся создать уникальный коллектив, уникальное духовное, культурное и творческое образование, которое помогает каждому человеку успешно себя раскрыть и впоследствии реализовать себя в жизни. У свідомому віці Людмила обрала за свій життєвий ориентир ислам. З її слів ця віра не тільки не заважає жити у переважно християнському суспільстві, але и багато в чому допомагає. Каждая девушка хочет выйти замуж и создать хорошую, прочную семью. А каждая юноша хочет иметь надежную подругу в жизни и хорошую, верную жену. И это является общими ценностями для каждого народа и каждой культуры. Понятное дело, что вызываю интерес со стороны противоположного пола. Конечно же, первое время люди шокируют, когда они узнают, что я отношусь себя к религии ислам. Потому что традиционного представления многих европейцев и наших харьковчан мусульманка – это весьма скрытая, закрытая девушка, которая стремится избежать общения с миром. Но я считаю, что подобное представление вызвано рядом фильмов, рядом передач, которые мы смотрим по телевидению и которые немного искажают образ ислама и женщины которая является современной успешной мусульманкой. Стремление к знаниям и стремление к общению с другими людьми для того, чтобы посеять добро, мир и свет — это обязанность каждого мусульманина и каждой мусульманки. И даже э, хадис э, начертан на воротах мечети Лугбеков в городе Самаркан, что стремление к знаниям есть святая обязанность каждого мусульманина и каждой мусульманки. Человек должен выбирать веру э, сам, а не быть в той вере, которая, возможно, ну, скажем, он вырос в этой вере, либо он в этой вере крещен, но это не было его, скажем, личным выбором. То есть человек должен выбирать себе веру в более зрелом возрасте. Как такового шока, либо какого-то неприятия у нас нет, поскольку я выросла в семье образованных культурных людей, а все наши знакомые подобные нам люди. Я, в принципе, думаю, что неприятие, либо отрицательное отношение к чему-то другому, это... Скорее всего, не прерогатива каких-то определенных людей, это прерогатива людей, которые просто не хотят принимать что-то другое, которые стараются закрыться, которые подобны моллюску, которые прячется в свою раковину, когда видят что-то новое, что-то пугающее и что-то необычное. Вы uważаете, что мы стримляем кись, все же для хибные уявления про ислам, и тому стримляем его выражение, так? Это достаточно распространено сейчас, вот, потому что э, ислам для женщины в принципе очень подходящий. Это такая семейная, такая домашняя религия. Она для семьи, для дома, для детей. В исламе нет брошенных детей, нет детей-сиротых. Обязательно забирает семья, какие бы дальними родственники не были. Это определено религией и для женщины это очень подходит многие женщины принимают эти такие вот догмы такие правила такие правила жизни по которым ну, женщине жить удобно удобно хорошо э комфортно она защи защи защищена этими рамками я считаю что э вот такое предубеждение основано на недостатке информации э вот. опять же я говорю человек контактирует э не с реальным э человеком не с реальным знаниями, а с образом или представлениями авторитетов об этом. Ну, например, та же, тот же ислам делится на суннитов и шиитов. У суннитов очень близкие христианцы проповедуют такие же нормы. Любовь к ближнему, не убей, не укради и так далее, и так далее. А шииты как раз ставят во главу угла мученичество. Вот. И, и смерть за веру. Фанатизм проповедуют только шииты, и то некоторое шиитское течение. То есть они привержены не суннам, которые оставил Магомед, а подвигам тех мучеников за веру, которые вот за веру погибли. И поэтому они вот это возводят в ранг религии поклонение. И терроризм именно у шиитов признается правильным. Сунниты его не принимают. Вот этим они очень кардинально отличаются. Но э, в нашем представлении это одно и то же. То есть если исламист, то обязательно шиит. То есть обязательно террорист, обязательно экстремал, ну и так далее, и так далее. То есть вот такие вещи, вещи как, как женщина в этой религии себя чувствует, обычно не рассматривается. Вот тоже укрывание своего тела, женщины Рассматривают с психологической точки зрения как возврат к своим внутренним моральным ценностям, а не отдачу своих ценностей вовне. Наш город достаточно многонационален, вообще наш регион многонационален. И вот этот опыт общения, у нас очень много татар, которые мусульмане, все живут вместе дружно и приоритетом. Я бы сказала, приоритетом нашего города он такой деловой. Является не расовая, национальная принадлежность, а личные качества человека, его деловые качества. То есть все равно, какой он, главное, как он может делать дело. В нашем регионе люди более толерантны к другим религиям, к другим расам, к другим национальностям. Может быть, есть психологичный портрет жильки, яка убирает ислам уже в свідомом виде, как вы это. Я думаю, женщина выбирает ислам именно исходя из соображений своей защищенности в семье как женщины потому что в Коране прописаны до мельчайших подробностей правила, по которым женщина живет, живет в семье, и даже прописаны подробно условия ее развода и материального обеспечения после развода. То есть пока женщина повторно не выйдет замуж, ее бывший муж ее обеспечивает. И это написано в главном своде закона в Коране. Поэтому я думаю, психологически эту религию выбирают женщины, которые ну, хотят какой-то безопасности и ответственности за свою вот семью, за свою женственность. То есть ислам это нас завжди, так, его одного разу, мы уже не можем отмолвиться так. Ислам – самая молодая религия, поэтому она взяла из всех религий самое лучшее. Почему они называют себя правоверными? Потому что э, учли ошибки предыдущих религий и все. она самая лучшая, самая правая. Поэтому когда человек отказывается от ислама и э, выбирает другую религию, то он как бы опускается на ступенечку ниже.